Я всегда думал, что семья — это то, ради чего стоит терпеть все на свете. Что кровь гуще воды, что свои не предадут. Я ошибался. Годы я отдавал им последние деньги, здоровье, нервы, а в ответ получал только презрение и новые требования. Пока в один вечер я не понял, если не остановлюсь сейчас, они высосут из меня все до конца и даже не заметят, что я умер. Меня зовут Алексей. Мне 43. Живу в Москве, в той самой хрущевке на окраине, которую родители когда-то получили от завода. Отец, бывший инженер, теперь пенсионер с больной печенью. Мать — вечная жертва, которая всю жизнь жалуется, что мир ей должен. Старший брат Сергей — вечный неудачник, который почти разбогател 1000 раз, но каждый раз проваливался и приходил ко мне за помощью. И младшая сестра Лена, красивая, избалованная, уверенная, что все мужчины обязаны ее содержать. Я с детства был надежным. Учился хорошо, пошел в институт, устроился в приличную фирму, женился на хорошей девушке. Мы с Катей мечтали о детях, о своей квартире, о нормальной жизни. Но каждый раз, когда я откладывал хоть немного денег, кто-то из семьи оказывался в катастрофе. То у отца обострение, то у Сергея долги по кредитам, то Лена не может жить в этой нищете, и ей срочно нужна новая машина. Катя терпела долго. Говорила: «Леша, это твоя семья, я понимаю». Но я видел, как она гаснет. Как вместо детской комнаты мы покупали отцу лекарства за границей. Как вместо отпуска на море я гасил очередной долг брата перед бандитами. Она молчала, но глаза становились все печальнее. В 2018 году случилось первое настоящее потрясение. Сергей влез в сомнительную схему с криптовалютой, взял кредиты под мои поручительства, я даже не знал. Когда все рухнуло, приставы пришли ко мне. Я отдал все, что накопил на квартиру. Катя тогда впервые кричала: «Это уже не помощь, это самоубийство». Но я не мог иначе. «Они же родные», — говорил я. Она ушла спать в другую комнату. Через полгода она ушла совсем. Я остался один. Думал, теперь-то точно начну жить для себя. Но нет. Родители сразу заявили, что им тяжело на пенсию, и я стал платить за их коммуналку, продукты, лекарства. Сергей переехал ко мне временно на 3 года. Лена родила дочку от какого-то женатого олигарха, который сразу исчез, и теперь я оплачивал няню, садик, одежду, чтобы ребенок не выглядел бедным. Я работал на 2 работах. Спал по 4 часа. Сердце начало шалить. Врач сказал: «Алексей Викторович, если не остановитесь, инфаркт гарантирован». Я кивал и шел домой готовить ужин матери, потому что у нее спина болит. Самое страшное, они даже не скрывали презрения. Мать говорила при соседях: «Лешка у нас золотой, все нам отдает, а себе ничего». В ее голосе была не благодарность, а гордость хозяйки, у которой послушный раб. Сергей называл меня спонсором и смеялся. Лена однажды прямо сказала: «Ты же один, тебе много не надо, а у меня ребенок». Я терпел. Думал, может, так и должно быть. Может, это и есть любовь. Перелом случился в декабре 2023 года. Я вернулся домой поздно, весь в снегу. В квартире свет, музыка, смех. Открываю дверь, у меня день рождения. Мне исполнилось 42. Я даже забыл. А они — нет. Они устроили сюрприз, собрались все, накрыли стол на мои деньги, я увидел чек из дорогого ресторана доставки, и главное, Сергей торжественно объявил, что купил себе новую машину. В кредит. Под мое поручительство. Опять. Я стоял в дверях в мокром пальто, а они поднимали бокалы за Лешку, который всегда выручит. Мать обняла меня и шепнула: «Ты же не откажешь брату, правда?» Он так мечтал. В тот момент что-то внутри лопнуло. Негромко. Тихо.
как старая веревка, которая долго терпела и, наконец, порвалась. Я снял пальто, пошел на кухню, налил себе водки. Выпил залпом. Вернулся в комнату и сказал спокойно: «Нет. Больше не буду». Тишина была такая, что слышно было, как холодильник гудит. Сергей засмеялся первым. «Лёш, ты шутишь? У меня уже договор подписан». Я посмотрел на него и впервые в жизни увидел не брата, а чужого наглого мужика, который всю жизнь жил за мой счет. Я сказал «нет». Мать заплакала сразу, как по сценарию. «Сынок, как ты можешь? Мы же семья». Лена закатила глаза. Опять свои истерики. «Тебе что, жалко?» Я достал телефон, открыл банковское приложение и прямо при них перевел все деньги, что были на основном счете, около 2 миллионов, накопленные на операцию отцу, на новый счет, который открыл утром. Потом вынул из кошелька все карты и разрезал их ножницами. Прямо на их глазах. С этого момента я вам никто. Живите как хотите. Сергей вскочил. Ты охуел? А кредит? Твой кредит, твои проблемы. Я снимаю поручительство завтра утром. Мать упала на стул, держась за сердце. Он нас убьет, родной сын. Я прошел в свою комнату, собрал самые необходимые вещи в рюкзак. Все остальное можно купить заново. Когда выходил, Лена кричала мне вслед: «Куда ты пойдешь, идиот? Один останешься и сдохнешь». Я остановился в дверях, посмотрел на них всех, на этих людей, которых любил больше жизни, и сказал: «Лучше сдохнуть одному, чем жить с вами». Дверь захлопнулась. Я снял маленькую студию на другом конце Москвы. Устроился на одну работу, но нормальную, с белой зарплатой. Начал лечить сердце. Спать. Дышать. Сначала они бомбардировали звонками, сообщениями, угрозами. Сергей даже приезжал пару раз пьяный, орал под окнами. Мать звонила и рыдала в трубку: «Мы умираем без тебя». Я сбрасывал. Через полгода стало тихо. Узнал новости по общим знакомым. У Сергея забрали машину. Он теперь работает курьером. Живет с матерью. Отец попал в больницу, не хватило денег на хорошую операцию. Сделали бесплатную, но с осложнениями. Теперь он прикован к кровати. Лена вышла замуж за какого-то провинциала, переехала в его город. Ребенка отдала матери, не потяну. Мать осталась одна с больным отцом и Сергеем, который пьет. Они продали дачу, потом ювелирку, которую я дарил когда-то. Теперь живут на минимальную пенсию и пособие. Иногда мне звонят старые знакомые: «Лёш, может, простишь?» Они же родные. И я молчу. Я не простил. И не прощу. Я живу тихо. Встречаюсь с женщиной, хорошей, спокойной, которая не требует ничего, кроме уважения. Планируем ребенка. У меня есть небольшая квартира в ипотеку, свою, только свою. Иногда по ночам я просыпаюсь от старого кошмара, будто снова стою в той квартире, и они тянут ко мне руки, просси еще и еще. Но потом вспоминаю, как захлопнул дверь. И засыпаю дальше. Я не стал мстить открыто. Не надо было. Жизнь сделала это за меня. И знаете, что самое страшное? Они до сих пор считают, что я виноват. Что я предал семью. А я думаю иначе. Предали меня они. И я просто перестал быть жертвой. Иногда я задаюсь вопросом, правильно ли я поступил? А потом смотрю в окно на заснеженную Москву, на свою тихую жизнь, на женщину, которая спит рядом и не требует от меня невозможного. И понимаю, да. Правильно. Даже если весь мир скажет обратное. Потому что впервые за 43 года я живу. А не выживаю.